Наше вам здрасте. Сегодня таки я собрался на привоз делать базар. Привет, любые друзья. Ну что, идем делать немножко рынок. Я сейчас вас удивлю ценами на привозе. Я таки что-то куплю. Что-то кто-то мне тут... Что-то пришло мне. Сейчас посмотрим. Бажаємо міцного! Ми військовослужбовці Збройних сил України, які боронимо нашу державу на Херсонському напрямку. Звертаємось до каналу В'ячеслава Сікори та його підписників, а також особисто до фільму з Одеси. Нам конче потрібен автомобіль. Автомобіль бажано, щоб був з високим кліренсом, так як дорога до нашої позиції дуже сильно побита, і треба мощний, швидкий автомобіль. Буду вам дуже вдячне. Слава Украине! Героям слава! Дело непросто. Это вам не коников с говна лепить? Где сразу найти деньги на машину так быстро? Организовать сбор? Я вас умоляю, где я и где сборы? Сидеть и клянчить у всего мира, как на паперти? Я вспомнил за своего хорошего друга счета. Грузин в авторитете. Или авторитетного грузина. Ну, суть не важна формулировка. Я позвонил ему, и он мне назначил стрелку, и мы поехали. Что-то передал мне машину и просил передать мочить оккупантов, не жалея резины и не выключая зажигание. Я в тот же день загнал машину на СТО, чтобы навести марафет и подготовить машинку к отправке на фронт. Так, ну вот наша машинка... Даже вот, жинга. Так, это мы пригнали на СТО. Сейчас мы узнаем, что нам будет стоить ее просмотреть, что здесь делать. Машина на СТО. Сергей, вот это, Руслан сказал, пригнать сюда. Сергей посмотрел машину. Сергей, что нам тут нужно сделать в этой машинке и почему так дорого? Сколько нам будет стоить, почему так дорого? Um, uh -huh. По машине есть вопрос, нужно отремонтировать полностью ходовку, рулевые опоры, да, uh -huh. наконечники рулевые, масло заменить, рем заменить, ну, чтобы она працювала. Вгоняете меня да. в долги, вгоняете. Да, ну, да, сухай, да. не я вырабатываю эти запчасти, но Руслан сказал, что для вас будет на шар. Что? Народ, вы поняли? То есть ремонт этой машины для Фимы на шару. Для, а, не для пеймы, для, для ЗСУ. Слава Украине, слава ЗСУ, героям, героям слава. слава. Ну что, любые друзья, такие таки они меня заставили ехать, везти эту машину. Я позвонил э, ребятам с Херсона. Они выслали Гонца на встречу. Встречаемся на нейтральной территории. Я выехал на точку встречи. И скажу я вам, Руслан профинансировал подготовку а, машины для ЗСУ. А это больше 20 тысяч гривен на секундочку. Ну что, любит друзья, так и я приехал в назначенное место, точку по геолокации. Вижу, машинка подъехала. Кто-то тут ко мне идет. Привітаю, Привітання! <Я вас вітаю, ривітання> <світаю, ривітання> слава Україні! Героям слава! Так, ну що, тримай ключі. Дивись, який конь. Маєш коня! Хлопці мають коня! Давай, заводі! Любі друзі, дякую всім за допомогу! Какую мы гарную працу сделали для наших хлопчиков. Toc. <avenues> uh -huh. А я вам скажу, что они хотели просто ну, какую-нибудь машинку с большим клиренсом, чтобы там по этим ямам ездить. Они даже не ожидали, <sighs> что будет пика. О, а как працую? Ну вот и все. Погулял я по Крещатику, переночевал в Киеве, столице Руси, І на завтра би вже в Одесі Мади. Куда і прилітіло мені это відео із Херсона. Вітаю вас, друзі. Нарешті цей дракон знаходиться в Херсоні. Щира подяка В'ячеславу Сикорі, також шота Еслану та Фімі з Одеси. Також передаємо прапор нашому другу Фімі з Одеси. Слава Украине! Героям слава! Вы так и скажете, нельзя в такое поверить. Так говорила тетя Циля с Приморского бульвара. Нельзя бывает только для тех, кто спрашивает. А Фима не спрашивает, Фима делает. С меня, э, с друзьями машины на фронт, с вас лайк, подписка, репосты, и комментарий для хлопцев. Картина маслом. Ваш Фима. Слава Украине! Слава ЗСУ! Слава настоящим друзьям! Смерть российским оккупантам!